jayaradhamadhava kunjabihari jayaradhamadhava kunjabihari gopi janabalabha kiri paradhari jaya gopi janabalabha Girivaradhari Gopi Janapalabha Giriparadhari Jaya Gopi Janapalabha Girivaradhari Yashoda Nandana Braja Chanarandana Yashoda Nandana Braja Chanarandana Yashoda Nandana Braja Chanarandana Yashoda Nandana Braja Chanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Janapalabha Giriparadhari Jaya Gopi Janapalabha Giriparadhari Gopi Janapalabha Giriparadhari Jaya Gopi Janapalabha Girivaradhari Yashoda Nandana Braja Chanarandana Yashoda Nandana Braja Chanarandana Yashoda Nandana Braja Chanarandana Yashoda Nandana Braja Chanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Taikor Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Nitaikor Hari Bo, Nitaikor Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Nitaikor Hari Bo. Gaur Premanande Hari Bol. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskrityam. Narayanam Namaskrityam. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Devim Sarasvatim Vyasam. Devim Sarasvatim Vyasam. Tato Jayamudirayet. Tato Jayamudirayet. Nastaprayeshu Vabhadreshu. Nastaprayeshu Vabhadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya. Nityam Bhagavata Sevaya. Bhagavati Uttamashloke. Bhagavati Uttamashloke. Bhaktir Bhavati Naishtaki. Bhaktir Bhavati Naishtaki. We're reading Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 2, text number 8. Huh? Да, yes. Итак, мы читаем Шримад Бхагаватам, песня 1, глава 2, текст 8. Дарма сванустита пумсам. Дарма сванустита пумсам. Дарма сванустита пумсам. Дарма сванустита пумсам. Вишвакшина катастуя. Вишвакшина катастуя. Вишвакшина катастуя. Вишвакшина катастуя. Нотпадает ядиратим. Нотпадает ядиратим. Нотпадает ядиратим. Нотпадает падиратим. Шрама эвахи кевалам. Шрама эвахи кевалам. Шрама эвахи кевалам. Шрама эвахи кемалам. Дарма сванустита пум.
пумсам. Дармасвануштитах пумсам. Вишвакшинакатастуя. Вишвакшинакатасуя. Нотпадаяд ядиратим. Шрама эва хи кевалам. Дармасванустита пумсам. Вишвакшена катхасуя. Нотпадаяд ядиратим. Шрама эва хи кевалам. Дармах сванушт хитах пумсам. Вишвакшена катхасуях. Нотпадаяд ядиратим. Шрама эва хи кевалам. Дармах сванушти тах пумсам. Вишваксана катхасуях. Нотпадаяд ядиратим. Шрама эва хи кевалам. Дармах сванушти тах пумсам. Вишваксана катхасуя. Нотпадаяд ядиратим. Шрама эва хи кевалам. Go ahead. Word meaning. Пословный перевод. Дармах. Дармах. Занятие. Сванушт хитах. Соответствующее положение. Пумсам. Людей. Вишваксена. Личности Бога. Полной части. Катхасу. К посланию. Ях. Которое. На. Не. Утпадает. Порождает. Яди. Если. Ратим. Влечение. Шрамах. Бесполезный труд. Эва. Лишь. Хи. Определенно. Кевалам. Полностью. Перевод стиха. Вся деятельность человека, совершаемая им в соответствии с его положением, бесполезный труд, если она не пробуждает в нем интереса к посланию личности Бога. Комментарий. Существуют различные формы деятельности, соответствующие различным представлениям человека о жизни. Для примитивного материалиста, не видящего дальше грубого материального тела, не существует ничего, выходящего за пределы чувств. Поэтому его деятельность ограничена рамками узкого и расширенного эгоизма. Эгоизм, сосредоточенный на собственном теле, встречается обычно у низших животных. Расширенный эгоизм проявляется в человеческом обществе. Человек распространяет его на семью, общество, общину, нацию и мир с целью обеспечения комфорта для материального тела. Выше этих примитивных материалистов стоят спекулятивные мыслители, парящие в умственных сферах. Их деятельность состоит в создании стихов и философских систем или пропаганде какого-нибудь изма, все с той же эгоистической целью, ограниченной телом и умом. Но выше тела и ума – дремлющая духовная душа, без которой весь телесный и умственный эгоизм оказывается пустым и совершенно бессмысленным. Однако неразумным людям неведомы потребности духовной души. Такие глупые люди ничего не знают о душе и о том, что она находится вне сферы действия тела и ума, и поэтому выполнение своего профессионального долга не приносит им удовлетворения. Здесь же ставится вопрос об удовлетворении души. Душа, я человека, вне грубого тела и тонкого ума. Она является мощной, движущей силой ума и тела. Просто удовлетворяя свое тело и ум, и не ведая потребностей дремлющей души, человек не может обрести счастье.
Тело и ум – всего лишь ненужные внешние оболочки духовной души. Необходимо удовлетворять потребности духовной души. Чтобы удовлетворить птицу, недостаточно просто чистить ее клетку. Нужно знать истинные потребности самой птицы. Потребность духовной души состоит в том, чтобы вырваться за пределы ограниченной сферы материального рабства и осуществить свое желание достичь полной свободы. Она хочет вырваться за пределы большой вселенной, чтобы увидеть свободный свет и дух. Эта полная свобода приходит к ней, когда она встречается с совершенным духом, личностью Бога. Любовь к Богу дремлет в каждом. Духовное бытие проявляется через физическое тело и ум в форме извращенной привязанности грубой и тонкой материи. Поэтому мы должны заниматься такой деятельностью, которая пробудит в нас божественное сознание. Это возможно только благодаря слушанию повествований о божественных деяниях Верховного Господа и воспеванию их. А любая деятельность, которая не помогает развить привязанность к слушанию и воспеванию трансцендентного послания Бога, названа здесь пустой тратой времени, так как все прочие занятия, к какому бы изму они ни относились, не могут освободить душу. Даже деятельность людей, стремящихся к спасению, считается бесполезной ввиду их неспособности обнаружить первоисточник любой свободы. Вульгарный материалист может на собственном опыте убедиться в том, что материальная выгода ограничена временем и пространством, в этом ли мире или в ином. Даже поднявшись на Сваргалоку, он не найдет там вечной обители для своей незнающей покоя души. Удовлетворение истомившейся душе может принести только совершенный научный процесс совершенного преданного служения. Финиш. Om Akyana Timarandasya Gyananjana Shalakaya Chakshur Militangena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Gadamayam Dadati Svapadantikam Bandeham Shri Guru Shri Yata Pada Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Sam Sajevam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhalitam Shcha Hey Krishna Karana Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tata Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavanishwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kaupata Rupyascha Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sadigura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare In this chapter, Sutta Goswami is speaking to the sages in the Naimasharanya forest. В этой главе Сутта Госвами разговаривает с мудрецами в лесу Наймишаранья. 5,000 years ago, they had gathered there because they knew the Kali Yuga was beginning. Они собрались там 5,000 лет назад, поскольку знали, что началась Кали Юга. So in the Kali Yuga, it is an age of irreligion. Кали Юга — это век, где отсутствует религия. Religious principles are described in the Vedas, but there are four main principles. В Ведах описываются четыре главных религиозных принципа. Cleanliness. Чистота. Mercy. Милосердие.
austerity, аскетизм and truthfulness. И правдивость. Just like the bull stands on four legs. Это подобно быку, который стоит на четырех ногах. So in Vedic culture, the bull is considered like a representation of religious principle. В ведической системе считается, что бык представляет собой религиозные принципы. But in the Kali Yuga, it said the bull is standing on only a portion of one leg. Но в Кали-Югу этот бык стоит всего лишь на одной ноге. The other legs were cut off. Остальные ноги у него разбиты. And one leg there is not full, it's only a portion of one leg remaining. И эта одна нога, даже она не является у него целой, всего лишь сохранилась всего лишь часть этой ноги. That portion of leg is represented, a little bit of truthfulness is still in the world. Эта оставшаяся часть ноги, она является собой какую-то долю правдивости, которая осталась в этом мире. But the other qualities practically all gone. Но все остальные качества практически все ушли. So the sages, these men who were dedicated to spiritual life, they gathered there in the forest. И эти мудрецы, которые вели духовную жизнь, они собрались там, в этом лесу. They wanted to understand how they could best benefit people. И они стали размышлять о том, как они смогут принести благо людям. Because they understood that in this coming age of Kali Yuga, it was going to be very difficult for people. Поскольку они знали, что грядущий век Кали Юга, он будет очень сложным для людей. And so they had a number of questions they wanted to ask. И у них были вопросы, которые они хотели задать. Они хотели узнать, какова же главная часть ведического учения. So Sutta Goswami is explaining that simply doing your occupational duties is not going to give any real satisfaction. И Сута Госвами говорит, что просто выполняя какие-то свои обязанности, занимаясь каким-то своим делом, а это не приносит человеку удовлетворения. One may think, I'm a good person, I do my duty. Кто-то может думать, я хороший человек, я выполняю свои обязанности. For example, I serve my country, I pay my taxes. Например, я служу своей стране, я оплачу все налоги. And I take care of my children, I feed them, I clothe them. Я забочусь о своих детях, я кормлю их, я одеваю их. I'm looking after my wife and taking care of her. Я забочусь о своей жене. But these are all material occupational duties. Все это материальные действия, материальные занятия. And that does not fulfill, that does not give us the real purpose of life. И они не дают нам настоящей истинной цели жизни. We have a purpose. We should want to understand why are we here? What is our mission in life? И у нас есть цель. Мы должны понимать, что я здесь делаю и какова моя миссия в этой жизни. Human life is different from animal. Жизнь человека отличается от жизни животного. Some people may argue, say, no, we're just animals. И некоторые люди могут с этим поспорить. Они говорят, нет, мы похожи на животных. Они могут сказать, ну, животные живут, и мы тоже живем, ну, в чем разница? The animals are eating and sleeping, we're also eating and sleeping. Животные едят и спят, и мы тоже едим и спим. Are we different from animals? Чем же мы отличаемся от них? There is a big difference. Существует очень большая разница. The difference is that in the human life, we can inquire, we want to understand, why am I here?
Разница заключается в том, что, находясь в человеческом теле, я вопрошаю, я ищу ответ на вопрос, почему я здесь. We want to understand, who am I? Мы хотим понять, кто я. Why am I suffering? Почему я страдаю? I want to be happy. Я хочу быть счастливым. Why I'm not happy? Почему я несчастлив? Even I'm doing all of my duties. Даже когда я выполняю все свои обязанности. But I'm not happy. Но я несчастлив. What's the problem? В чем проблема? So when we are, this is the duty of human life to inquire like this. И это обязанность человека, который находится в личности, которая находится в человеческом теле, задавать все эти вопросы. When we inquire like this, then it's it's a good time to look into the Vedas and to read books like Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. И когда мы задаемся этими вопросами, начинаем задаваться этими вопросами, это самое лучшее время обратиться к Ведам, к Бхагавадгите и Шримад Бхагаватам. Because these books can give us the answers to all of our questions. Поскольку эти книги могут дать ответы на все эти вопросы. So here in the verse we read today, Sutta Goswami is explaining to all the sages about the real duty of life. И в том стихе, который мы прочитали сегодня, Сута Госвами отвечает на вопросы мудрецов о смысле жизни. He said, if we just simply take care of the body, well, said that's not going to give us real happiness. И он говорит, если вы просто будете заботиться о теле, это не даст вам настоящего счастья. And we may come to a higher platform, we may take care of, think more about our mind and our interests, our intellectual pursuits. Мы можем встать на более высшую ступеньку и задумываться о нашем уме, о нашем интеллектуальном развитии. So there's different levels of consciousness. Таковы различные уровни сознания. You know, there's a gross body, physical body, where we want physical pleasure. Это грубое материальное тело, в котором мы испытываем физические и материальные удовольствия. Eating, sleeping. Едим, спим. Right. And then we want to come to a higher platform, we think about the mind. My mind, we will become more intellectual and we may think about philosophy. Но когда мы поднимаемся на платформу ума, мы начинаем думать об этом, о том, как стать более разумным. Мы начинаем думать о какой-то философии. Or we become interested in music. Либо мы начинаем интересоваться музыкой. Or we paint beautiful pictures. Либо рисуем замечательные картины. It's a higher platform than just being on the gross physical platform. Это более высокая платформа с той, когда мы просто находимся на грубом материальном уровне. Platform of the mind and the intelligence. Платформа ума и разума. But still, we're not getting the ultimate. We're not feeling the real pleasure. Но даже на этой платформе мы не чувствуем истинного удовольствия. We feel there's always something lacking. There's something missing in my life. И мы чувствуем, что всегда остается что-то, что я потерял в своей жизни, что я что-то упустил. Часто люди очень находят себя в какого-то рода ситуациях. They're thinking, I have everything I could want. I possess everything. I have a nice husband. We have money. We have children. We have a home. We're happy. We don't quarrel or fight with each other. We live peacefully. Часто люди себя обнаруживают в такой ситуации, что они живут хорошо, у них хороший дом, хорошие дети, они живут в мире, они не ругаются, они умиротворены. But I'm not happy. Но все же они остаются несчастными. I feel there's something missing. Человек чувствует, что что-то все-таки он упустил. And other people say to me, oh, you're so lucky, you have everything. И другие говорят, другие люди говорят такому человеку, ты удачный, у тебя все есть. But I'm thinking, I don't feel happy, I don't feel satisfied. Но этот человек думает, что на самом деле я не чувствую счастья, я не удовлетворен. The problem is, we just take care of the body.
И проблема состоит в том, что мы просто заботимся о своем теле. And we have a gross body and a subtle body. И у нас есть грубое тело и тонкое тело. Right? The gross body means this physical form. Грубое тело — это значит вот эта вот физическая форма. And the subtle body means the mind and the intelligence. А тонкое тело значит ум и разум. And we may try to satisfy both the gross and the subtle body, but still we don't feel satisfied. И мы можем пытаться удовлетворять как грубое, так и тонкое тело, но мы так и не будем чувствовать никакого удовлетворения. Шрила Прабхупада gives example for us to understand. И Шрила Прабхупада приводит такой пример. He tells about one little old lady who was feeling lonely. А он рассказывал об одной старой женщине, которая чувствовала себя одинокой. So she decided to get some bird. She purchased a bird, a little bird in the cage. И поэтому она купила себе маленькую птичку в клетке. And she thought this bird will be company for me. He can sing for me. И она думала, вот эта птичка составит мне хорошую компанию, она будет петь для меня. And I can talk to him. И я смогу с ней разговаривать. And he will sing to me. А она будет для меня петь. It will be very nice company for me. Это будет замечательная компания для меня. And so she had the bird in a beautiful cage. И она купила птичку вместе с замечательной клеткой. And she was taking care of the cage, keeping it very clean. И она заботилась, ухаживала за клеткой, держала ее в чистоте. And then she put a little bell in the cage so that the bird could make the bell ring and the bird would be pleased to hear the sound of the bell. И она повесила в эту клетку маленький колокольчик, чтобы птица могла трогать этот колокольчик, и звук от него радовал ее. And she put a mirror in the cage, the bird could look at itself. И она поместила в клетку зеркало, чтобы птичка могла смотреться в него. She put even a little swing for the bird. И она поместила туда качелю для птицы. But then one day she noticed there was no sound coming from the cage. Но в один день она обнаружила, что из клетки не доносится ни единого звука. She wondered what was wrong. И она захотела узнать, что же случилось. And she looked in the cage and she found the bird was dead. И она заглянула в клетку и обнаружила, что птичка умерла. Now what happened to the bird? Что же с ней случилось, птицей? She was thinking, I gave the bird everything. Она думала, я же дала этой птичке все. The bird died. Но она умерла. He wasn't old. Она не была старой. He wasn't sick. Она не была больной. Why did he die? Но почему же она оставила тело? So she was puzzled why the bird died. И она размышляла над этим, почему же это произошло. But the problem was, she didn't put any food there for the bird. Но проблема состояла в том, что она не давала птице никакой еды. She didn't give the bird any food, anything to drink or any food to eat. Она не кормила ее и не поила ее. So this example is given to us by our spiritual teacher. И этот пример был дан нам нашим духовным учителем. He said in the same way. We take care, so much care for the body. Подобным же образом он говорил, что мы заботимся о своем теле. You know, we make the body very beautiful. Мы делаем его очень красивым. We decorate it very nicely. Мы украшаем его самым замечательным образом. We put nice fragrant oil on the body. It smells very good. Мы умощаем его маслами, чтобы приятно пахнуть. But still, we don't feel happy. Но даже в таком состоянии мы не чувствуем счастья. What is the problem? В чем же проблема? We are not taking care of the soul. Проблема в том, что мы не заботимся о душе. We are only taking care of the body. Мы только заботимся о теле. In Bhagavad Gita, Lord Krishna describes this body is just like a dress. В Бхагавад-гите Господь Кришна говорит, что это тело подобно одежде. And just like we change the dress, we change the body. И подобно тому, как мы меняем одежду, мы также меняем тела. But you may take nice care of the dress. You
make the have the dress very is washed very and it's very nicely ironed and pressed. Мы можем наилучшим образом заботиться об одежде. Мы можем стирать его очень хорошо, очень хорошо гладить. But that dress is different from the person. Но одежда, она отлична от личности. So in the same way, the body is different from the soul. И подобным же образом тело отлично от души. We give the example about the car and the driver. Приводится пример машины и водителя. Just like you, when you drive the car, you have to put some petrol in the car. You have to feed the car. You feed the car petrol. И когда вы садитесь за руль машины, вы должны налить в нее бензин, потому что это является для нее питанием. But you don't feed the driver petrol. Но, однако же, вы же не предлагаете бензина водителю. The driver is different from the car. Поскольку водитель отличается от машины. In the same way, the body is different from the soul. И подобным же образом тело отлично от души. If we just simply take care of the body, it won't give us real satisfaction. И если мы просто заботимся о теле, это не даст нам истинного удовлетворения. This body is temporary. It's going to dwindle. It's getting older every day, and one day it will die. Это тело временное, и с каждым днем оно становится все старее и старее. Однажды оно умрет. We say death is sure. Мы говорим, что смерть неизбежна. But the soul never dies. Но душа никогда не умирает. We are all souls. Living in the material body. И все мы души, которые живут в материальном теле. So we should understand what is our spiritual duty. И мы должны понять нашу духовную обязанность. Yes, we have material duties. Да, у нас есть какие-то материальные обязанности. You have to take care of your family. You have to serve your husbands. Вы должны заботиться о своих семьях, заботиться о своих мужьях. You take care of your children. Заботиться о детях. You have to do some housework. You have to clean and cook. Вы должны заниматься какой-то домашней работой. Вы должны чистить, убираться и готовить. But you have to also take care of the soul. И, но в то же самое время вы должны заботиться о своей душе. The most important part of life is the soul. Самой важной частью жизни является душа. To give another example. Я приведу еще пример. If you take a fish out of water, если вы вынете рыбу из воды and we put it in a nice hotel, и отнесете ее в замечательный отель, and you give it cigarettes and alcohol, дадите ей сигарет, какого-то алкогольных напитков, and you bring a nice woman for the fish, приведете этой рыбе красивую женщину, will the fish be happy? Рыба будет от этого счастлива? The fish is just thinking, put me back in the sea. Рыба только и думает о том, пожалуйста, отнеси меня обратно в море. In the same way, this body, just making this body happy, does not give us any real satisfaction. И подобным же образом, когда мы пытаемся сделать это тело счастливым, это не приносит истинного удовлетворения. Because the nature of this body is simply to give us trouble. Потому что природа этого тела лишь проблема, создание проблем для нас. If it's not the body giving trouble, it's the mind. И если тело не создает нам никаких проблем, то это делает наш ум. Especially in this age of Kali-Yuga, this age, people are everywhere troubled with the mind, no peace of mind. Особенно в этот век Кали-Югу все люди подвержены тому, что их беспокоят их собственные умы. This was predicted 5,000 years ago in the Srimad Bhagavatam. Это было предсказано 5,000 лет назад в Шримад Бхагаватам. That people in the Kali Yuga were described that they will have a short life. Говорится, что люди, которые будут жить в Кали-Югу, они будут жить недолго. We don't live very long. Мы не живем слишком долго. People die 50, 60, 70. Люди умирают в 50, 60, 70.
In other ages, people were living much, much longer. В предыдущие юги люди жили намного дольше. We're also lazy. Мы также ленивы. In other ages, people were much more disciplined, and they were very strong. В предыдущие юги люди были более дисциплинированы, они были сильны. They would work very hard. И они могли работать очень тяжело. But in this age, we become more and more lazy. Но в этот век мы становимся все больше и больше ленивыми. Everything has to be done for us, some machine, something to move us. Для нас делают что-то, какие-то разные машины. Lifts to come up the stairs. Лифты поднимают нас на этажи здания, наверх. Cars to take us everywhere. Машины возят нас туда, куда мы захотим. Even machine to brush the teeth. Даже есть машина, которая чистит зубы. Machine to shave the face. Машина, которая бреет лицо. We're very lazy. Мы очень ленивы. When we come to cook, also everything is just fast food. И когда мы что-то готовим, все это является фастфудом. Because this age, where people are lazy, we're also unlucky. Поскольку в этот век люди ленивы, мы также неудачливы. Unlucky. Even when we try to look for the truth, we try to get some answers to the questions, we are often cheated. Даже когда мы пытаемся доискаться до истины, когда мы задаем вопросы, но мы также оказываемся обманутыми. We're not able to actually find a genuine teacher, somebody who can really guide us. И мы даже не способны найти истинного духовного учителя, который сможет вести нас. And then we're always disturbed. We don't have peace of mind. И все мы не имеем спокойствия в своем уме. One of the biggest industries in the world today is the pharmacy industry. Одной из самых больших индустрий в современном мире является фармацевтика. And the most common disease, the mind. I can't sleep. I have no peace of mind. I'm so much anxiety. И самыми распространенными болезнями являются болезни ума. Люди говорят, я не могу спать, у меня нет умиротворения. I was in Singapore, and little girl came home from school. Little girl, 7 years old, and the teacher had given her a booklet, helping your daughter cope with stress. Я был в Сингапуре, и одна маленькая девочка, ей это было 7 лет, она пришла домой, и учительница дала ей книгу, как справиться со стрессом. Yeah, little child, 7 years old, has a problem dealing with stress. И маленький ребенок, 7 лет от роду, имеет проблемы со стрессом. So how much more stress you and I have today? Насколько же больше стрессов имеем вы и я? And because people are so stressed, this is a problem for the mind. We're so disturbed in the mind. Так много проблем в нашем уме, и он приносит нам так много беспокойств. How to overcome these things? Как же преодолеть все это? We have to have spiritual guidance. И мы должны иметь духовное наставничество. It's not just taking some medicine. И это не просто как принять какое-то лекарство. The medicine, that's on the drugs you buy in the pharmacy, that is only for the body and mind. Те таблетки, которые вы покупаете в аптеках, они предназначены только для тела и ума. They don't have the medicine for the soul. У них нет лекарства для души. The medicine for the soul is here in the Vedic teachings. И лекарство для души находится здесь, в ведических наставлениях. Chanting the Hare Krishna mantra, that is the real medicine for the soul. Повторение Харе Кришны мантры – это истинное лекарство для души. And we have to also hear about Krishna. Мы также должны слушать о Кришне. We have to understand who is Krishna, who is this personality. И мы должны понимать, кто Кришна, кто эта личность. And what is our relationship with him? И каковы наши отношения с ним? So actually we are fortunate souls. На самом деле мы очень удачливые души. Because we have these wonderful books of knowledge to guide us.
поскольку у нас есть эти книги, наполненные знанием, которые могут вести нас. We have to take advantage of them. И мы должны получать благо от этого. We have to hear. We have to chant. Мы должны пользоваться преимуществом этих книг, мы должны слушать и должны повторять. This will help us to develop some attraction for Krishna. И это поможет нам развить привязанность к Кришне. If we just simply work hard all day, working day and night, what good does it do us? Если мы тяжело работаем днем и ночью, ну что это будет для нас? Что это даст нам? What good does it do you to have a big bank balance, to have lots of money? Что даст вам то, что у вас есть в банке огромный счет? What are you going to do with it? Что вы будете с ним делать? It doesn't give any real pleasure for the soul. Все это не дает истинного удовольствия душе. We have to learn how to take care of our spiritual needs. Мы должны учиться тому, как удовлетворять свои духовные нужды. So there are spiritual activities. Существует духовная деятельность. Even sometimes yogis and transcendentalists, they understand the soul, but they don't know how to engage themselves in spiritual activity. Есть йоги и трансценденталисты, которые знают все о духовной жизни, но они не знают, как вовлечь себя в духовную деятельность. So we were doing some spiritual activities here this morning. И мы сегодня утром занимались как раз духовной практикой. Offering worship to Krishna. Мы поклонялись Кришне. Chanting prayers, glorifying the Supreme Lord. Повторяли молитвы и прославляли Господа. Bowing down before the Lord. Приносили ему свои поклоны. In Bhagavad Gita, Lord Krishna describes the most confidential knowledge. В Бхагавад-гите Господь раскрывает нам самое сокровенное знание. There is knowledge, confidential knowledge. Это сокровенное знание. Confidential knowledge is to understand I'm not the body, I'm a soul. И его сокровенность состоит в том, что я не тело, я душа. Most people don't know that. Большинство людей не знают об этом. The mass of people simply think I'm the body. Основная масса людей думает, что я тело. Or I'm the mind. Или я ум. They never think about the soul. Они никогда не думают о душе. So that is animal life. На самом деле это животная жизнь. Two-legged animal. Просто двуногие животные. Prabhupada says just like polished animal. Polished. Polished, what is that? Polished means you. Рафинированный. Mm-hmm. Прабхупада говорил рафинированные животные. So, but not much different from the animal. Мы не так сильно отличаемся от животных. Because the animal is thinking, where is food? Животное думает, как найти пищу. Where is sleep? Где поспать? We are thinking the same way. Мы думаем о тех же вещах. Prabhupada said, the dog is on four legs, we are on four wheels. Прабхупада говорил, собака передвигается на четырех ногах, а мы на четырех колесах. What is the difference? В чем же разница? The dog is also thinking, where is food? Собака думает, где найти еду. Where is shelter? Где отдохнуть? Where I can get home? Где я могу найти свой дом? Just like we go study at university, get degrees. Подобно тому, как мы поступаем в университет и получаем какие-то ученые степени. Then after you get degree, then you have to go and beg, my dear sir, please give me job. I will work for you. И после того, как вы получите диплом и какие-то степени, вы идете и падаете ниц перед каким-то человеком и говорите, пожалуйста, господин, примите меня на работу. I will be your dog. Я буду вашей собакой. To be the servant of some person that is just like the dog. И быть слугой какой-то личности, это подобно жизни собаки. If you go to someone's home and there's a dog there, the dog will come and bark. Если вы придете к кому-то в гости и там есть собака, то она обязательно выйдет и будет охранять. The dog is saying, "Why are you coming here? I am here."
И она тем самым будет говорить, зачем ты пришел сюда, я здесь уже есть. This is my home. Это мой дом. Why are you coming here? Почему ты сюда пришел? So in the same way, people, you get a job, you work for some company, you have to be like their dog. И подобным же образом, когда человек устраивается на работу в какую-то компанию, он подобен такой же собаке. It is not satisfying. И это то, что не приносит ему удовлетворения. We want satisfaction. We have to understand the need of the soul. И мы хотим все получить это удовлетворение. Мы должны понимать нужды души. Yes, we are meant to be servant, but we are meant to be servant of the Supreme Lord. Да, все мы должны быть слугами, но мы должны быть слугами Верховной Личности Бога. When you serve in the material world, it is very difficult, it's not satisfying. И когда мы служим чему-то материальному в материальном мире, это очень сложно, и это сильно отличается от того, что должно быть. Although you may work very hard, try very hard, people are not satisfied, they complain. И когда вы работаете очень тяжело, в то же самое время вы остаетесь разочарованными. You serve your husband, the husband complains. Вы служите своему мужу, но это не приносит ему удовлетворения. You serve the child also complains. Вы служите своим детям, но они тоже жалуются. It's very difficult to satisfy people in the material world. Это очень сложно удовлетворить людей в материальном мире. We have to satisfy Krishna. И мы должны удовлетворить Кришну. We're meant to serve Krishna. Мы призваны удовлетворять и служить Кришне. And it's very easy to satisfy Krishna. И его очень легко удовлетворить. By chanting his name. Повторяя его имя. And also we can offer simple little things to him. И мы также можем предлагать ему что-то, какие-то маленькие вещи. Krishna says in the Bhagavad Gita, a leaf, a flower, fruit. Water. И Кришна говорит в Бхагавад-гите: лист, цветок, воду. These things are available everywhere. И эти вещи, они доступны повсюду. We have some flowers, we have fruit. У нас есть фрукты, у нас есть цветы. Everywhere there is water, there are leaves. Везде есть вода и листья. We offer them with love to Krishna. И мы их предлагаем Кришне с любовью. And then we distribute to everyone. И потом раздаем всем. And Krishna consciousness is in everyone. И сознание Кришны, оно присутствует в каждом. We have to give them a chance to awaken that consciousness. И мы должны давать людям шанс, чтобы пробудить это сознание. So by nature we are all spiritual beings. По своей природе все мы духовные существа. But we're not aware of it. We don't have that consciousness. Но мы не осознаем этого. Just like you get a bump on the head. Did you ever have a bump on the head? Injured your head? You're knocked unconscious? And then, right? You're unconscious. Then when you come back to consciousness, you don't remember who you are. Вы знаете, когда кто-то теряет... Да, ударяется головой, и он теряет сознание, и когда он выходит из этого состояния, он ничего не помнит. One of the devotees in Hong Kong was in a very bad car crash, and she was in a coma for nearly 2 months. Один преданный в Гонконге, он попал в сильную автокатастрофу, и он был в коме 2 месяца. So, after coming out of the coma, she couldn't remember anything. И после того, как она вышла из комы, она ничего не могла помнить. They had to introduce her. This is your husband. И пришлось как бы знакомить ее со своим, с ее же мужем. She didn't even know who was her husband. Она даже не знала, кто ее муж. They had to take the bring her home. This is your home. Родственники привезли ее домой и говорили: это твой дом. She lost all her memory. Она потеряла всю свою память. How do you get the memory back? How to get the memory back? И как же вернуть эту память обратно? You have to be introduced. This is your home. This is your husband. Вам кто-то должен, вас кто-то должен познакомить с мужем, с домом. Gradually, gradually. Постепенно, постепенно. So we have also forgot
We have forgotten our identity. И точно таким же образом мы забыли, кто мы. We are thinking, I'm a woman or I'm a man. Мы думаем, я женщина, я мужчина. We are thinking, I'm Russian, I'm American. Мы думаем, я русский, я американец. We are thinking, I'm young, I'm old. Мы думаем, я молодой, я старый. This is all the body. Все это тело. This is the illusion. Это иллюзия. How do we get the memory back? Как же нам вернуть нашу память? We have to come to Krishna, come and see Krishna, see the temple. И мы должны приходить к Кришне, смотреть на него, приходить and в храм. We hear about Krishna. Слушать о нем. We hear about our home. Слушать о своем доме. We have a home. У нас есть дом. In the spiritual world. В духовном мире. Krishna is waiting for us to come there. Кришна ждет нас, чтобы мы вернулись туда. He's thinking, why are they spending so long in that material world? И он думает, что же они так долго задерживаются в этом материальном мире? When are they coming back? Когда же они вернутся? So we have to hear, we have to be reminded. И мы должны слушать об этом, чтобы напомнить себе. Gradually we start to remember. И постепенно мы начнем вспоминать. So Krishna consciousness is this process to help us to remember. И сознание Кришны — это тот процесс, который помогает нам помнить. We want to just simply practice this process. И нам нужно просто практиковать этот процесс. Every day chant, hear a little bit about Krishna. Каждый день слушать, повторять. Gradually we get the memory. Постепенно память вернется к нам. Any question? Есть ли какие-то вопросы? Что такое чистота сердца и как очистить его? What is the cleanliness of the heart and how we can clean our hearts? Well, you should understand what is the contamination of the heart. Мы должны понимать суть. Мы должны понимать, что загрязняет сердце. Yeah, there's dirty things in the heart, things we don't want. Есть в сердце те грязные вещи, которые не должны там быть. Lust. Зависть. Anger. Гнев. Greed. Вот жадность. Illusion. Иллюзия. Envy. Гнев, зависть, and madness. И сумасшествие. Do you want these things in the heart? Хочешь ты, чтобы все эти вещи были в вашем сердце? We can understand they're not good, right? Мы понимаем, что это не совсем хорошие. We have to get rid of them. Мы должны от них избавиться. We do this by chanting the holy name of Krishna. Мы можем сделать это с помощью повторения святого имени Кришны. By chanting the name very carefully. Очень внимательного повторения. Without offense. Без оскорблений. Then we can get rid of it. Just like we give the example, just like a mirror may be covered by dust. Есть такой пример, когда зеркало покрыто пылью. So the same way our heart is covered by these things, these contaminations. И наше сердце точно так же покрыто всеми этими пороками. But if we chant carefully with love to Krishna, we can clean the heart. Но если мы повторяем внимательно с любовью к Кришне, мы очищаем свое сердце. When we get rid of these things from the heart, then we will experience real pleasure. И когда мы уберем все эти вещи из сердца, тогда мы почувствуем реальное, настоящее удовлетворение. We will come to know what is real happiness. Мы тогда обретем знание, что же такое настоящее счастье. Just like Lord Krishna, he comes as the eighth child of Vasudev and Devaki. Господь Кришна пришел как восьмой ребенок Васудевы и Деваки. There were six children who appeared first before Krishna.
there were one child after another. Devaki gave birth to one child after another. Перед Кришной родилось еще шесть детей, и Деваки рождала этих детей, их одного за другим. And they were killed by very cruel person called Kamsa. Но все они были убиты жестоким Камсой. So these six children, they represent the removal of these dirty things. И эти шесть детей, они представляют собой избавление от этих грязных вещей. Because Lord Krishna is going to come. Потому что Господь Кришна приходит после них. So before he comes, Lord Krishna wants to come in a nice, clean, pure place. И Кришна хочет приходить в красивое, чистое место. So these things have to be all removed in order to make it suitable for Krishna to appear. И все грязные вещи должны быть вычищены оттуда, чтобы это место стало подходящим для того, чтобы туда пришел Господь. And then, when it's all nice and clean and pure, then Lord Krishna can come. И когда мы чисты, тогда Господь может прийти к нам. Today is the day Lord Krishna comes. А сегодня день, в который явился Господь Кришна. He appeared on this planet 5,000 years ago. 5,000 лет назад он пришел на эту планету. So simply by doing devotional service, it cleans the heart. Просто занимаясь преданным служением, мы очищаем свое сердце. Hearing about Krishna cleanses the heart. Слушание о Кришне очищает наше сердце. You have to let the words we're speaking about Krishna, they have to enter into your heart. То, что мы говорим о Кришне, должно входить в ваше сердце. You know, sometimes we hear and it goes in the one ear, it goes out the other ear. Иногда мы слушаем, и это входит в одно ухо и выходит в другое. Но это должно входить в наше сердце. And it will clean the heart. И это очистит его. Take away all the dirty things. И уберет оттуда всю грязь. That is the power of devotional service. Такова сила преданного служения. Cleanses the heart. Она очищает сердца. This is the real heart disease. Это вот эта истинная болезнь сердца. You know, they say main cause of death is heart attack. People have heart attacks, they have problem with their heart. Считается, что основной причиной смерти считается сейчас инфаркт. But it's not just only due to, it's not just some physical thing; it's a subtle thing also. Но это не является причина состоит не только в физическом теле. Причина также есть и на тонком уровне. If in our heart we keep a lot of envy or anger or lust or greed. Если в нашем сердце много зависти, злости, гнева, жадности. Then this is a big problem. Это реально большая проблема. We will never be happy. We will never be peaceful. Мы никогда не будем счастливы, умиротворены. We have to get rid of these things. Мы должны избавиться от всех этих вещей. And you can do it. We can do it by chanting. И мы можем сделать это, можем через воспевание святых имен. Simply by engaging in some service for Krishna. Просто занимаясь каким-то служением Кришне. Very powerful. Очень могущественный. There's no medicine as powerful. Нет более могущественного лекарства, чем это. This is the highest solution to all problems. Это самое лучшее решение для всех проблем. Okay. So, may I ask question about holy name? Uh-huh. About holy name. Uh-huh. About chanting.
how to catch mind and tie it to holy name, to japa? How bound our mind to japa? When I am chanting, I am trying to ask the holy name, please engage me in the service, but it doesn't work when I'm chanting more than 1 hour. My mind go out, space out. How to bound it to japa? Настя, переведи. Как привязать свою к повторению мантры, когда ты повторяешь мантру? То есть, когда начинаешь читать мантру, тем сначала сосредоточен, а потом у тебя просто все равно улетает. Есть совет, да, что просите святое имя служения, займите меня в служении. Ты, ну, какое-то время ты просишь, мой Господь, пожалуйста, займи меня в служении, но потом это тоже, как бы от этого устает и все равно улетает. Я спрашиваю, что нужно сделать, как привязать свою. When Srila Prabhupada was asked this question, he would say, it's japa is not a question of the mind. Когда Шрила Прабхупаде задавали такой вопрос, он отвечал, что джапа — это не вопрос какого-то деятельности ума. You use your tongue to chant and your ears to hear. Вы используете свой язык для того, чтобы повторять, и уши для того, чтобы слушать. If you concentrate on those two things, you won't worry about the mind. И если вы концентрируетесь на этих двух вещах, вам не стоит беспокоиться о том, что делает ум. Use your mind to concentrate on hearing and chanting. Просто используйте свой ум для того, чтобы повторять и слушать. The tongue and the ears are used for that. Язык и уши используются для этого. Don't try to think something in your mind. Не пытайтесь что-то думать в своем уме. And by concentrating on the holy name, then gradually we will get some realization of Krishna's form. И благодаря этой концентрации на святом имени мы получим какие-то реализации о том, какова форма Кришны. And seeing, thinking of the form of Krishna, then we will think more also about Krishna's qualities. И думая, чем больше мы думаем о формах Кришны, тем больше мы думаем о его качествах. And then also Krishna's pastimes. И также о его играх. So it is said, within the name of Krishna, within the name, all of these things are there. И говорится, что в святом имени Кришны присутствуют все эти вещи. The holy name contains the rup, the form of Krishna, the lila, the pastimes of Krishna, and the guna, the quality. В святое имя — это как корень дерева, в который входят игры Господа, его качества, его формы. It's not something separate from the holy name. Это то, что неотделимо от святого имени. The name itself is Krishna. Само имя является Кришной. One very senior devotee was giving a lecture one day. Prabhupada was there. And the devotee was giving the lecture. Prabhupada was listening to him. Однажды лекцию давал очень серьезный возвышенный преданный, и Прабхупада также находился на лекции, он слушал его. And devotee said, Krishna is in his name. И этот преданный сказал, Кришна находится в своем имени. Prabhupada was sitting there. Prabhupada said, no. И Прабхупада сидел там и сказал, нет. He said, Krishna is his name. Кришна является этим именем. No difference. Никакого отличия между ними. Thank you. So we have to come to the stage of bhava, we have to realize that the name of Krishna is not different from the person Krishna. И чтобы подняться на ступень бхавы, мы должны понимать, что само имя, оно не отлично от личности. When you're hearing the holy name of Krishna, we're associating with Krishna. И когда мы слушаем Святое Имя, таким образом мы общаемся с самим Господом. So we have to practice. Prabhupada said it took him 32 years to perfect his chanting. И мы должны просто практиковать. Прабхупада говорил, что он 32 года повторял, чтобы добиться хоть какого-то совершенства. He was telling us this is going to take some time. И он говорил нам, что это займет какое-то время. We have to chant. Мы должны повторять. Hare Krishna. Hare Krishna. Shrimad Bhagavatam ki jai.